Загар, Бешалах. Адам знал высшую мудрость лучше, чем высшие ангелы, и созерцал все. И они понимали, знали Господина своего лучше, чем все остальные обитатели мира. Счастлив человек, обретший мудрость. Причты 3.13 Шлома говорит, это тот человек, для которого Творец уготовил сокровище в пути Ликшхины. И об этом сказано, путь праведника, как свет Светящий, причты 4, 4 18. Насколько же человек должен любить Творца, ведь нет иной работы перед Творцом, чем любовь, и каждого, кто любит его и выполняет работу с любовью, называет Творец любящим. Каждый человек, если он желает установить единство святого имени, но не объединяется в намерении сердца, желании трепедать, чтобы благословились в нем высшие и нижние молитвы его прогоняют прочь. И все оповещают о его зле, и Творец возглашает о нем. Неужели войдете увидеть лик мой? Пророк Ишай 1.12. Неужели войдете увидеть лик мой? Кто это просил вас топтать двор мой? Перед всеми, кто умеет устанавливать единство святого имени, должным образом рушатся все эти стены тьмы, и тогда открывается лик царя, и светит всем. И когда он виден и светит, благословляются все высшие и нижние, и в этом время присутствует благословение во всех мирах, и тогда сказано «Увидите лик мой». Каждый, кто предстает с молитвой перед Святым Царем, должен произносить свою просьбу и молитву из глубины сердца, чтобы сердце его было полностью с Творцом и стремить к этому свое сердце и желание, как сказано, из глубины я возвал к тебе, Псалом 131. Но ведь сказано, от всего сердца искал я тебя, Псалом 119, 10. И сказано, видно, что достаточно молиться от всего сердца, чем необходимо еще с глубины сердца. Но каждый человек, предстоящий в просьбе своей перед царем, должен направить разум и желание корню корней, чтобы притянуть благословение с глубин этой ямы, дабы изливались благословения из источника всего того места, из которого выходит река, и который называется скрытая хохма. Сказано, ибо в нем лет творец нищим. Псалом 69.34. Почему же он в лет нищим, а не другим? Потому что они более близки к царю, как сказано. Сердце сокрушенно, удрученно не отвергай. Псалом 51.19. И нет в мире человека более сокрушенного сердцем, чем нищий. Все люди пристают перед Творцом телом и душою. Они а имущий пристает перед Творцом лишь только душой, ведь тело его сокрушено. А Творец более близок к душе, чем к телу, говорит Загар. Сказано о Шунами Тянке, и ответила она, среди народа свое я нахожусь. Лахим 24.13. Что она говорит? Дело в том, что когда над миром нависает суд, человек не должен обособляться от общества, не должен выделяться, и не должен быть известен только он один. Ибо когда над миром нависит суд, тех, кто известен и отмечен отдельно, даже если они праведнее хватаются первыми. Поэтому человек никогда не должен отделяться от народа, ведь милосердие Творца всегда приводит над всем народом вместе. И поэтому Он нас сказал, среди народа своей я нахожусь и не хочу расставаться с ним так же, как делала до сего дня. Так сильно любима Тора Творца, что всякий, занимающий Тору, любим наверху, любим внизу, и Творец внемлет его речам и не покидает его в этом мире, и не покидает его в мире грядущем. Насколько же внимательно нам необходимо смотреться в речении Торы, насколько глубоко надо изучать каждое слово, ведь нет слова в Торе, не указывающего на высшее святое имя, и не найти слова в Торе, не содержащие множество различных тайн, смыслов, корней и ветвей. Всякий, кто ведет войну в Торе, доставится примножить мир по завершении всего. Все битвы в мире – это вражда и разрушение. Все же сражение Торы – это мир и любовь. Написано поэтому и сказано в книге «Войн Творца» Ваев Суф Бемидвар 21 14, что означает «любовь в конце ее». И нет иной любви в мире кроме этих. Необходимо заниматься Торой днем и ночью, как сказано, и размышляй о ней день и ночью. Иисуса Навина 1.8. Днем время работы для всех, но зачем нужно заниматься Торой ночью, являющейся временным отдыха, чтобы было у человека полное имя, подобно тому, как не бывает дня без ночи, и друг без друга они не совершены. Так же и Тора должна пребывать человека днем и ночью, и тогда у этого человека будет совершенство днем и ночью, День – это Зин-Анпин, а ночь – это Нуква. А когда человек занимается Торою, день и ночь получает, что он объединяет Зин-Анпин и Нукву, а это является всем совершенством, как написано, и был вечер, было утро, день – один, брюшит – один, пять. В полночь Творец приходит в Эдемский сад, чтобы радоваться с праведниками, которые пребывают там. И тогда человек должен встать и заниматься Торию, Творец, и все праведники в Эдемском саду немлют голосу его. Написано, живущие в садах, немлют товарищи голоса твоему, дай им услышать его. Песни Песни 8.13. «Жив, живущая в саду, это Кнесет Израиль, Малхут, которая ночью восхваляет Творца славой Торы, благословена доля того, кто присоединяется к ней, восхваление Творца. Слава и Тора, когда наступает утро, Кнес Израиль, то есть Малхут приходит и наслаждается Творцом, и он протягивает ей жесть, милости Хес, и не только ей одной, а ей и всем, кто присоединяется к ней, тому, кто ночью занимается Торой, Творец днем, протягивает ним нить милости, поэтому Малхут называется рассветная лань и знак тот, что ночь она восхваляет творца славы и торы а когда ночь разделяется царь начинает подниматься а царица Малхут начинает петь от царь, Зин-Анпин подходит и стучит в ворота чертога говоря, отвори мне сестра моя подруга песня, -песня 5.2 и тогда он наслаждается с душами праведников. Благословена доля того, кто бодрствует в это время со словами Торы. Благодаря этому все обитатели чертога царицы должны подняться в это время, чтобы восхвалять царя, и все они возносят пред ним хвалу. И та хвала, которая восходит из этого мира, далеко от него более всего жила на ему. Ничто в мире не может разбить силу народа и поклонников, так как она разбивается... Занятием Израиля, Тора. все время, пока Израиль занимается Торой укрепляется правая сторона и разбивается силой и мощь народов и поклонников. Поэтому Тор называется твердый не как сказано, Творец даст. Твердыню народу своему. Псалом 29.11. Когда же Израиль занимается Торой, укрепляется левая сторона, укрепляется сила народу и двух поклонников, которые пытаются от левой стороны и властвуют над Израилем, и выносят им постановления, которые они не способны выполнить. Вследствие этого были изгнаны сыновья Израиля и рассеялись среди народов. Как сказано, почему погибла страна? Еремия 9.11. И сказал Творец, потому что оставили они Тору мою. Еремия 9.12. Ибо все время, пока Израиль занимается Туру, разбивается сила и мощь всех идолопоклонников. Сказано, десница твоя всесильный сокрушает врага. Шмот 15.6. Все то время, пока голос Израиля слышится в домах собрания и домах учения. И фарон приблизил, Шмот 14.10, фараон приблизил Израиль к возвращению. Не вспоминает Израиль Творца, часы спокойствия, но лишь когда находится в бедствии, все они вспоминают о нем, все обращаются с молитвами и просьбами, изливая ему свои молитвы. Израиль, приближаясь к морю, увидел перед собой бушующее море, волны, которые все выше и метали сверх, и устрашились, подняли свои глаза. И вот фараон с войском его камни, и выпущен из болиз и стрелы. Тогда устрашились они очень, и возопили сына Израиля к Творцу. И кто стал причиной того, что приблизился Израиль к их высшему отцу фараон. В час, когда Творец дал Туру Израилю, вышел свет от этого великолепия, то есть Бины, и увенчался им Творец Зин Анпин, получил от нее гар, который называется Венцом. От этого великолепия исходит сияние всех миров, небосвод и кетеров. Об этом времени сказал, выйдите из Гляните дочери Циона на царя шлома на венец, который венчала его мать, песня 53.11. Царь шлома, это Зин Ан, мать Бина, а венецгар, а в час, когда был выстроен храм, украсился творец этим венцом и восел на своем престоле Малхут и украсился своими венцами. А Израиль занимался изучением Торы, которую они изучали в маре, и соединились с ним завет святости Исот, и тогда змей Акальтон. Ситра Ахра отделились от колодца воды Малхут, ибо этот змей делал горьким те воды, которые приводили до сих пор их прегрешение. Но поскольку они совершили возвращение Господу своему, то Творец обучал их путем древа жизни Зин Анпина, как сказано, и указал он им на древо Шмот 15.25. Это письменно Тора Зин-Анпин и направил к воде. Это устная Тора Малхут и направил в Состоит из букв «Есть» у тебя Эшлах. – «Ешь» – это будущий мир. «Хохма» – имеющий будущем мире. «Хохма-Бины», как сказано, дать сущий. «Ешь» – наследство любящий меня. У тебя Лах – это высшее имя Бина будущего мира, потому что Лах у тебя в Гематрии 50, 50 врат Бины, соединенные с Зин-Анпином. Тогда вода стала сладкой и опустилась выше роса из Атика Кадыш Кетер и наполнился яблоновый сад Малхут, что было причиной всего этого возвращения Израиля к Господину своему. Вследствие подъем Малхут в Бину разделяются все ступени на двое Кетер и Хохма, остается на ступени Бина и Тум, падают с нее облачаясь в более низкую ступень, а во время Гадлута опускается Малхут из Бины на свое место, и тогда поднимается Бина и Тум каждой ступени от нижнего, возвращаясь на свою ступень, и вместе подъемом своим от нижнего они берут с собой также и нижнего, поднимая его на место высшего, и поскольку нет исчезновения в духовном, они всегда находятся на месте нижнего, также и после подъема на свои ступени, и таким же образом поднимается каждый нижний к своим высшему, и поэтому называется эти бинайтум, свойства столб, которые есть в каждой ступени, и с помощью него она поднимается на свою более высокую ступень. Столб один находится посреди моря, ибо море это нуква Зин-Анпин, от Хазы ниже. А те бинайтум ступени от Хазы выше, Зин-Анпин, которые опускаются туда, называется столб, потому что по нему восходят все свойства от Хазы Зин Анпин и ниже к ступени от Хазезин, Анпин и выше.